Сегодня мы будем играть последние катки до 20 уровня на моем аке Sandow 2. Мы хотели Sandow 2. Мы сняли Sandow 2. Вот видите, мне пару каток не хватает, Макс. А берите, добавляйте. Выбирайте, какой я хочу. Либо командный бой, либо битва на гранатах. Давайте сначала возьмем разминочку, бой на гранатах. Снова лайки. Я ненавижу. Нет, стоп, это как-то нормально. Знаете, что самое большое? Когда к вам соперники на базу идут, и все. Ой-ой-ой. Отручали. Ёбарас. Котлета. Так, все, погнали. Закупаем хаешку. Минус чел. Кидаем хаешечку такую. Попали. Как? И... А ничего тот факт, что... В смысле? Так, в смысле? Бам. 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 Ой-ой-ой. А опасные скидочки дают. Вот так вот. Опасненько даем. На этом на фоне видео играет. Блин, не забывал. И вот так вот. Шею. 20 хп. Ух ты. Фига. Тут хэвишка. Hello. Да ну, ты можешь меня или секунду не сказать? Блин, я боюсь. Секунду. Секунду, потому что... Ну там просто там стоят, у меня еще и лагает, офигенно. А мне не влазит. Задолбали. Поэтому бам. Эшку кидай. Ой-ой-ой! Это что за гиперспорт? Что я за гиперспорт сейчас делаю? Задолбали. Теперь какие-то задолбали. Бам. Бам. Как? Ай-яй-яй, ну а чё? Не надо. Я. Ай-яй-яй. Ну почему? Он тут заходит. Посадка. Это посадка была. Посадка против сапера. Ладно. Мы видите?
Пожалуйста. Куда я пошел? Они? Я знаю, куда пошли. Значит, мне 20 лет. Спасибо. Вот это самое, ну, такое, как вот видео, будет, наверное, богатыш. Так, выходим из каточки, командный бой,